Сегодня будем пользоваться пароочистителем SC1. То есть мы его нальем, полный бачок воды, посмотрим сколько ее там будет. Попользуемся всеми насадками, помоем полы, помоем швы, помоем ручной насадкой что-то. Посмотрим, можно ли им помыть окно или понадобится что-то еще. Ну, в общем, как-то так. Короче, давайте начинать. Для начала откручиваем крышечку. Вот я взял такую Прикольную бутылку воды с отметками. Литр 750 грамм, пол-литра 250 грамм. То есть сколько же у нас останется, сколько же у нас сюда влезет Кстати, горловина сделана таким образом, что вода, в принципе... 30... Опа! Перелил. Ну, в общем, 250 грамм влазит. Не отпивать же мне ее черпить. И ладно, подождите, сейчас я отолью чуть-чуть. А тут слегка-слегка перелил. Правда, оно там будет ушло. Короче, влазит 250 грамм. Плотно закручиваем пробку, чтобы не подпускала пар. Зачем нам надо, чтобы она подпускала? Нам пар нужен совсем другой вещь. И включаем пусть греется. В общем, вода греется. Лампочка зеленая горит, значит, скоро закипит. Опа, стихит. Давайте рассмотрим пока комплектацию. Комплектации бывает две. Первая комплектация – это так называемый обычный комплект, где идет вот такая вот насадка, которую можно вот так вот одеть, и что-нибудь ручной насадкой потереть, либо одеть вот такую микроволоконную октянушку которая идет в комплекте это даже макровую обтяжку давайте ее назовем и почистить какие-то деликатные поверхности дальше есть вот такая вот почечная насадка на которую можно одеть щеточку или можно одеть вот такой вот мощное сопло. Скорее всего мощное сопло будет идти только в белых парочистителях, а в желтых парочистителях его не будет. Собственно и цена будет где-то на вот это вот, на цену этого сопла. Дальше. Есть вот такой вот удлинительный шланг. Для того, чтобы было удобно заниматься, что-то чистить, где-то что-то делать. Вот так вот одеваем и пользуемся. Теперь вторая комплектация. То есть мы рассмотрели первую, самую простую, самую дешевую комплектацию. Вторая комплектация – это комплектация, где есть все вот это, плюс еще напольная насадка для уборки полов. Напольная насадка, две удлинительные трубки и мок. В общем, все. Можно идти Класс. Можно идти и что-нибудь чистить. Um que ganha А если вам вдруг неудобно с такой насадкой, то меняем. Вот образом мы теоретически отпарили стекло, но убрать капли таким образом невозможно. Можно только взять насадку для мойки окон отдельно закупить и почистить. Что купить? Я сейчас пойду домой да возьму. Так, последняя часть марлинезонского балета. Чистим швы. Ну как? Справляется. Мне тоже кажется, что справляется. На самом деле больше показывать нечего. Понравилось, ставьте лайки. Очень понравилось, подписывайтесь на канал.